Сейчас пришли на склад к ребятам, это склад, где хранятся сэмплы самых популярных позиций, которые продаются в больших количествах в розницу, отправляются напрямую с этого склада. Давайте посмотрим, какие тут товары. Вы берите себе на заметку. Все позиции, которые мы сейчас рассматриваем, эти позиции очень классно продаются в розницу на маркетплейсах по хорошим ценам. Все товарщики используют эти товары для продаж на маркетплейсах, на своих собственных сайтах, настраивают рекламу. Вы тоже можете брать эти товары в работу. И мы вам поможем закупить, хранить и отправить. Поэтому, внимание, хит этого сезона на зиму. Классный товар будет продаваться. Это вторая версия от Handy Heater. Да, то есть Flame Heater. Улучшенная версия. Качество с пультом и с эффектом камина. Значит, на 1000 ватт эффект камина. Тот же Handy Heater, только уже с экраном. Идет проекция, то есть камина, огонь горит, все красиво. Так, следующий товар у нас монокуляр. Тоже у нас он, кстати, почем по закупке получается? Где-то 4,5-5 $4,5. Мы можем продавать где-то примерно за 10-15 долларов. Да, по нему очень хорошая маржа, он хорошего качества. Все зависит от того, в какой он идет комплектации. Осталось только в такой комплектации. Сколько у нас ящиков сейчас есть? 2,5 ящика. 2,5 ящика. Отлично. Мы оставим контакты, и к нам можно будет обращаться по выкупу и по отправкам. Так, следующий товар. Инструменты для груминга. Это фурминатор для кошечек с кнопкой. Есть просто разные товары с кнопкой, без кнопки, с разной шириной лезвия. Это хороший инструмент с классным качеством металла, поэтому можно лезвие не менять пару лет. Люди, которые занимаются уходом своих домашних питомцев, они понимают, что это за вещь, да, и различают качество или некачественный товар. У нас, кстати, есть разные модели. Для разных типов шерсти? Да. И для котов, и для собак. Мы можем продавать в дополнение, в подарок или просто допродавать товары. К этому есть перчатки для собак. Ну, вы, наверное, знаете, уже видели все эти товары. Перчатки для собак, для котов. Они недорогие, они в закупке до $1. Можно просто их дарить. Усиливайте свой оффер. Лазерный проектор для строителей. Они понимают, чем это полезно. От компании Дніпро М. Это наш украинский бренд, производства в Киеве. Очень хорошо себя зарекомендовали на рынке. Много филиалов открывают, дают гарантию. Гарантия, да. Отвечают за качество. Какая стоимость закупки этого? Примерно $25-26. 26 Сейчас на долларов. рынке нам дают по партнерской цене. И нету плохих отзывов вообще по ним. Супер. Ни возвратов, ни отзывов. Отлично. Следующий товар, возможно, вы не знаете, что это такое, но этот товар набрал очень большую популярность и выпал где-то на 4 месяца с рынка вообще. Это органайзеры для упаковки одежды, да, для хранения одежды в вашем шкафу или в органайзере. Очень много людей хотят этот товар и знают, но ни у кого в Украине уже нет, поэтому как только приходит партия товара, мы выкупаем себе на склад и храним, для того, чтобы отправить вашему клиенту. Это один из тех офферов, за которыми постоянно идет охота на рынке. Это тот, за которым к нам приходят поставщики, оставляют нам заявки, но, как правило, если приезжает контейнер из Китая, то уже выстроена очередь и разбирают за считанные, можно сказать, часы. Если вы занимаетесь выкупом и доставкой товара с Китая, вот вам реальная классная идея, которая будет работать. Ниша оживляется, и об этом товаре только больше и больше узнают. Тут, кстати, Ром, вот именно вот по этому товару это очень хороший кейс в плане того, что по нему можно постоянно повышать цену, смотря на спрос рынка. Если пропадает с интернет-площадок этот товар, значит идет большой спрос, цена большие повышается, продажи, и мы можем играться с повышением цены. Это именно тот товар, да, на котором можно тестировать, играть, узнавать нишу и зарабатывать. Да, тот факт, что товар пропадает с рынка, тоже вам приносит преимущество. Вы можете продавать дороже. Так, отлично. Какой товар еще посмотрим? Органайзер для кухни. Простой товар, абсолютно простой. Просто органайзер для принадлежностей кухонных или ванных. Очень популярный цвет зеленый, есть также у нас розовый и голубой. Классно продается, недорогой для покупателя и маржинальный для нас. Именно фишка этого товара, что очень популярный именно салатовый цвет. Не желтый, не розовый, так, именно салатовый, потому что он гармонично подходит под любую кухню. Да. И охота именно идет именно за салатовыми. Классное качество.
Да, я правда не понимаю, почему именно салатовый, потому что вот и розовый, и голубой, они пастельные, они теплые цвета, и они тоже подходят. Это зависит, Вот наверное, мы своим клиентам предлагали постоянно, вот смотрите, розовый классный, салатовый берут чаще всего, да. Так, следующий товар, который классно продается через соцсети, потому что на соцсетях мы имеем возможность продавать каким-то видео ярким, да. В общем, это простой товар. Заставьте своего котика ходить в туалет. Владельцы животных, да, это тоже достаточно узкая ниша и востребованная. Новый товар, значит, устройство создано для того, чтобы поэтапно обучить вашего котика ходить не в лоток, а в туалет. Как это происходит, вот здесь поэтапно все рассказано. Тоже недорогой товар для покупателя. Недорогой, очень удобный, и много людей, которые заказывают его раз, заказывают его в дальнейшем и для своих соседей, все, у кого есть питомцы, потому что кот, домашнее животное, легко приучается и знаете, улыбается. И знаете что? Это работает. Это работает. Вы будете счастливы просто. У меня есть кошка, я знаю, о чем я говорю. Так, следующий товар. Столик для ноутбука, для работы в самых необычных местах, на кровати. История в Украине, что все начинают зарабатывать в интернете, где-то удаленно. Поэтому вы можете сесть дома абсолютно спокойно и удобно. Подставочка для ноутбука с вентиляцией, чтобы ваш ноутбук не перегревался. Что очень удобно вообще в этом товаре, это то, что тут есть подставка еще и для мышки. И поэтому ты в кровати, либо где-то, он очень легкий, он переносной, очень удобная конструкция по складыванию, поэтому это одна из самых популярных моделей для продажи в интернете. Ее заказывают больше всего, и так же, как и товары, которые мы показали ранее, за ними также постоянно проводится контроль продавцов. Все ищут его, все его хотят, и как только он появляется у наших поставщиков, он сразу же выкупается в больших количествах. Супер. Никогда не задерживается на складах. И какая стоимость у нас на сегодняшний день по закупке? Этого столика $10-11. Продавать мы его можем смело по 600, по 500 гривен. И к нему очень удобно подобрать какие-то дополнительные товары для кросс-продаж. Смотрите, таких моделей столиков достаточно много. Чем отличается именно эта модель? Почему приятно работать именно с качественным товаром? Потому что тут достаточно сильные ножки и хорошее крепление. Можно использовать в полроста. То есть, если вы даже не на столике, да, используете, можно разложить ножки в полный рост. И для этого просто нужен стул, чтобы создать рабочее место. Достаточно просто стула. Есть разные модификации, ножки загибаются в разные стороны, поэтому он максимально универсальный. Товаров достаточно много на этом презентационном складе. Мы вам показываем самые популярные, которые классно продаются, и это живой рынок. Люди реагируют в разное время на отдельные товары по-разному. Поэтому, дамы, вы знаете, у нас были несколько волн товарных, где у нас был флайбра. Это такие бюстгальтеры, которые поддерживают форму. Для девушек это было удобно, можно носить бюстгальтер, будет хорошая форма и не видно петелек. Да, это возрождение этого товара. Уже силиконовые чашечки у нас идут с такими присосочками, да, липучий ободок. Тема для девушек, которые следят за своей красотой и ищут, да, и не боятся пробовать что-то новое, она очень актуальна. И в дополнение к этому можно сказать и об этом. Я покажу вам, что это за товар, и вам скажу, что он работает с помощью вакуума. Вот у нас есть такие две чашечки, то есть перед мероприятием, да, самым интересным, где нужно показать себя во всей красе, можно использовать этот товар с помощью вакуумного насоса. Приобретаете форму, надеваете самое яркое платье, и вы будете на высоте. Что мы можем еще рассказать? Вот у нас есть недорогая экшн-камера. В комплекте идет различные наборы для креплений. Серега, сколько у нас закупки эта экшн-камера? Около $10. На рынке это одна из самых ходовых моделей, которая поддерживает 4К формат и стабилизирует очень хорошо картинку. Возвратов мы практически не получаем по этому товару, и очень много хороших отзывов. В комплекте идет крепление на шлем для велосипедной езды, на руль, и также можно его использовать под водой, потому что есть в комплекте корпус для подводной съемки. Следующий товар. Такие вот беспроводные наушники. Бюджетные наушники, которые нам понравилось именно из-за качества. Этот товар мы закупаем
по $6. И они нас поразили, потому что, ну, хороший звук за $6 очень сложно найти. И этот товар для конечного покупателя тоже выходит очень приятной ценой. За 300 гривен он может получить вот такие наушники с регулировкой. Они классно складываются, чтобы вносить с собой. То есть они максимально удобные. Они очень удобные, Да. с классным звуком и с множеством функций. Ответ на звонок, hands-free. Микрофон. Микрофон, Всё здесь есть. радио. Подходит и детям, и взрослым, и для работы в офисе. И именно за такую цену найти наушники такого качества очень сложно на рынке. Так, есть слот для карты памяти. Можно, да, можно составить свой плейлист и слушать себя. 3-4 часа работы в беспроводном Заряжается режиме. в течение 20-25 минут, и можно дальше слушать 3-4 часа. Вот такая формочка, в карман закинул. Так, максимально удобно. По прилавку у нас достаточно много товаров. Детская ниша, детская тема. У нас есть роботы-трансформеры. Вот такие машинки, трансформеры. Это отдельная ниша. Таких моделей достаточно много. Мы сходим сейчас на рынок и посмотрим, какое изобилие таких товаров. Это наш надежный поставщик, он нас уже ждет. Прошу вас, друзья. Здравствуйте. Хотим у вас поинтересоваться. Сейчас у нас есть группа предпринимателей, которые готовятся к новогодним продажам. Что мы можем предложить им на Новый год? Что будет хорошо продаваться? Давайте посмотрим, какие там товары. И меня очень интересуют цены. Чтобы люди знали, какие цены, мы возьмем ваши контакты и будем закупаться у вас. Так, у нас есть магнитные конструкторы. Почем они? $15, 75 деталей. А вот это левее 10 $10 и $8. и 8. Так, отлично. Прожекторы от 1 до $3. А вот эти прожекторы? То есть они различаются по видам расцветки. От $4 до 6. $6. Это детская тематика. Что мы можем продавать для подарков? Вот эти вот. Так, хорошо. Два, вот это. Гонка вот в трубе. полностью. $23 автокресло. Вы знаете, сколько стоит автокресло? Уже вступил закон, который обязывает водителей возить детей только в автокреслах. Если вы возите детей просто на кресле, это штраф. Поэтому вы понимаете, что рынок сейчас просто взорвется из-за этого товара. Если у вас есть поставщик по автокреслам, начинайте создавать контент и начинайте размещать рекламу. $23 и $25. $25 массажный матрас. Очень популярный, затребованный. Вот он появляется на рынке буквально на короткий промежуток времени. Если он появляется, там буквально плюс-минус 2-3 недели его сметают, потом жду следующих поставок. Массажные накидки вот эти на диваны и массажная накидка на кресло. Супер. От себя добавлю, что вот это массажное кресло для автомобиля продается около 800-900 гривен в розницу. Поэтому можно уже сразу подсчитать, сколько вам будет стоить клиент и сколько вы сможете заработать с одной единицы. Все вы, наверное, знаете бренд сумки для мам Baby Mo. Тут у нас реплика в хорошем качестве. Данных видов сумок на рынке достаточно много, они в разном качестве. Очень важно, чтобы у вас был человек на месте, который действительно проверит качество, проверит швы и как работают замки. Когда человек получает заказ на новой почте, он планирует получить именно ту сумку, которую он видел где-то еще. Это Baby Mo. Пусть вас не смущает, что здесь название другое. Качество на уровне. $7. $7 сумка Baby Mo держится в цене уже более года на уровне 700 гривен в розницу. Мы заходим к поставщику по детским игрушкам. Актуальная тема на новогодние подарки и на Рождество, и на февраля. В общем, мы взяли визитку. Сейчас мы познакомимся с Ксюшей. Она расскажет самые популярные товары, что сейчас продается хорошо. Поехали. Сразу видим самые популярные офферы. Машинка-перевертыш. Узнаем, почем закупка, потому что продают ее за 1000 и 1200 гривен. Нормально? Мы к вам пришли в гости, чтобы узнать, какие
товары можно брать в работу и продавать в больших объемах. Вот и все. У вас большой ассортимент. Расскажите, пожалуйста, какие позиции сейчас классно идут, какие на Новый год, вы работаете давно? Давайте по порядку. Нас интересуют цены, сколько мы можем их закупить оптом. По самым популярным. Я вижу у вас машинка-перевертыш. Классная игрушка, я тоже продавал. Почему мы можем закупить ее у вас? Долларов 20. Розница 1000. А закупка? 890. 890 закупка. Понятно. А еще какие виды у вас есть? Вот это 410 гривен. 410. Супер. Вот это 370 гривен закупка. 370. Отлично. Вот такой вот принтер 3D. Были ручки, стали принтеры детские. Да. Вот такой вид товара, он продается лучше всего на соцсетях, потому что изначально, когда видит карточку товара, к примеру, на розетке, человек не понимает даже, что это за товар, поэтому ему нужно объяснять через видео. Вижу у вас большие коробки, они будут хорошо нас бить по доставке, но скажите нам, какие закупочные цены, мы сравним их с розничными, будем понимать, стоит ли заниматься. Компания Брикс на ящик 3,30. Так, Самая популярная 3,30. игрушка. Супер. А по поводу гонок, гоночные траки, Гривен 400-500. 400 гривен закупка. Да. Супер. А динозавры? Роботизированные динозавры. Это версия, такая большая версия. Я знаю, динозавры мы продавали поменьше. И они очень классно продаются. Динозавр, который становится на ДБ, он поет колыбельный, он там программируется, он что-то... Большой функционал, да? 700 гривен закупка. Да. Супер просто. Вы понимаете, что вы можете в интернете продавать все гораздо дороже. Да. Cool Robot. Да, 6 долларов. 6 долларов закупка. Cool Opt. Еще давайте по роботам. Я вижу немножко правее. Есть у нас робот, вот этот белый. Почему у нас 140 гривен? Это, наверное, более упрощенная версия, да? Да. Потому что есть более дорогая модель. Есть и роботы еще. Робот, который стреляет стрелами и выполняет различные функции, поворачивает свой тулуп. Закупка 590 гривен. Следующий робот Warrior. Тоже большой функционал. Закупка у нас 220 гривен. Выглядит очень классно, презентабельно. Детям 100% понравится. Динозавра. Закупочная стоимость 220 гривен. Дышит огнем? Да, да. Что это значит? Дышит огнем. Паром? Класс. Визуальный эффект. Настраиваем рекламу. Делаем классный видос, где динозавр дышит паром. Эффект будет очень вызывающий. Так, хорошо. Есть большие машинки на радиоуправлении. 420 гривен. 450. Бэтмен. 460. Все в одну цену. Большие, яркие игрушки, которые вызывают много эмоций. Друзья, мы у нового поставщика, чтобы посмотреть, какие товары будут продаваться в этот сезон. Друзья, мы у нового поставщика, чтобы посмотреть, какие товары будут продаваться в этот сезон. Эпично. Мы его берем. Он будет продавать. Эпично. Он будет продавать. Друзья, сейчас нам советуют обратить внимание на дизайнерскую посуду от Андретана. Это посуда пластиковая, но она выглядит очень классно и для игровой формы, то есть не для пищи. Покупайте детям. В ассортимент еще идут книжки развивающие книжки и целый набор для кукол, для ваших детей. Детская ниша развивается очень стремительно, и даже дизайнеры об этом знают. Это именно тот товар, который продается отлично не только онлайн, но и офлайн. Да. Это хорошо подходит и на подарок, и очень подходит, очень любят мамочки покупать для своих деток, потому что это качественный набор из качественных материалов. Если вы будете продавать этот товар, вы будете продавать его за счет имени Андретана. Я думаю, он не против. Слушай, Вань, ну этот магазин очень прилично выглядит. Да, это Слушай, походу они продают в нормальных объемах. один из самых крутых по электронике, по топовой электронике, по девайсам, гаджетам. Как Да, называется? то есть это Jarvis у нас. Джервис. Jarvis. Jarvis. Jarvis, да.
Вот у них есть уникальные товары, эксклюзивные, которых нету у других поставщиков на всем рынке. Ну слушай, у меня прям вот руки трутся. Сейчас мы зайдем и порасспрашиваем. Джервис. Но я вижу, это вот хозяин, это наш человек, да? Ну, это его родственница. Можно с ним договориться. Да, они вот в Индии были, там, короче, у них свои движения, знаешь, интересненькие. Все, погнали. Погнали. Здравствуйте, здравствуйте. Мы пришли посмотреть на ваш ассортимент и... Привет, меня тоже Рома зовут. Нас интересуют цены, мы будем закупаться и продавать на своих площадках. Нас интересуют позиции, которые ходовые, которые маржинальные. По вашему мнению? Изначально, вот когда холодает, самый будет маржинальный товар, не маржинальный, самый продаваемый товар, это Это Handy Hitter. Candy Hitter, да. Сегодня мы об этом товаре говорим много. Да, это вот сейчас, вот только потеплее чуть-чуть все будет. Вы специализируетесь на электронике, JBL-колонки. Расскажите нам по поводу качества. Какого они качества бывают? Просто много людей вот берут какой-то самый дешевый товар, и в итоге у них плохие отзывы. Ты качество не поймешь, нужно только открывать. К примеру, как качество здесь сделано, как бы... Самое дешевое там будет варьироваться $2, плюс-минус разница. Можно взять чуть ли не один оригинал. К примеру, самое качество дешевое, оно брать смысла нету, потому что колонка будет очень плохо работать. Как ты оценишь качество этой колонки? Ну, это среднее качество. Среднее качество. Сколько стоит? $8. Да. Отлично. А более дорогие модели? Вот такие, очень яркие. Но они там $20. Но все зависит тоже от качества. В данный момент идут $20 и такие вот по $17. 17-20 долларов. Что ты можешь сказать про вот такие товары, ну это до $5? Стоит ли с ними вообще работать? Если вы работаете под лейдинги именно, Да. то вот такие вот как доп подарки идут. Сколько стоит? 1,7. $1,7. То есть его можно спокойно продавать как, да. к основному продукту, как подарок. Это вот это. Отлично. Как бы за 40 гривен как подарок можно куда. Для 40 гривен, да. Регистраторы нас тоже интересуют. Вот одни из самых ходовых. Вот эти вот. Это идут Facebook, лейдинги. Мгм. Очень много людей. Регистратор стоит $5,5 в закупке. Этот товар продают на лендингах за 600-700 гривен. Мы можем его закупить за $5. Такая стоит 7,50, такая стоит 12,50. Просто супер. Это с двумя камерами. С двумя камерами. То есть камера еще заднего вида. Да, а это в районе $25, потому что здесь, во-первых, большой экран, 5 идет, и сенсорный экран. Сенсорный экран можно настройками управлять, да? Это как для... Да, 2 камеры. Это как для интернет-магазина, в принципе, хорошая модель, она и хорошо. Это как для леди, очень хорошая позиция. Видеорегистраторы – популярная тема, и вот, начинающий предприниматель или клиент, он реально может потеряться в изобилии, а нам реально нужно понимать соотношение цена-качество. $25 стоит самая дорогая камера. Тебе нравится? Это не самая дорогая. Есть вот, например, с андроидом 7-дюймовый, с флешкой, с сим-картой, там полностью совсем, $75. То есть на цену влияет диагональ экрана? Да, ну характеристики влияют. К примеру, тоже позиция вот была ходовая, она закончилась, там 3 камеры, а передняя, задняя и салон. И салон еще. Да. И все камеры записывают. Все камеры записывают. Можно выставить в любой момент, когда она меняется. Отлично. У вас можно купить оптом. Конечно. От какого количества? Смотря если где человек находится. Если он, к примеру, находится в Одессе, то можно приходить там и 5 позиций разных моделей, например, взять. Если удаленно, то где-то минимальный заказ $50-100. $50-100. Поштучно там человек приходит, ну из интернет-магазина, там, например, одну позицию того, там 2 того, 3 того. В итоге там получается каждый день там $50-100. Да, понятно. По дропшиппингу, ну это как бы в основном люди занимаются, вот, которые у нас покупают или перепродают. Ну у них просто более отчетность. У нас в есть основном такая услуга, да. Как бы у нас можно по дропшиппингу с телевизорами работать. С телевизорами? Да. Человек у нас, допустим, скидывает на карточку, мы накладную делаем, и мы отправляем, допустим, по этой накладной. Понял. Уже возврат только идет на его имя и деньги на его имя. То есть возвращать товар нельзя?
товар возвращать нельзя. Нельзя. Допустим, смотри, телевизор стоит $100 плюс-минус, он продает его за 150. Он нам высылает, его заказ. Он сразу выкупает. Да, он продал за 150, к человеку наложенным платежом отправляет, нам $100, к примеру, там 2500 высылает на карточку, мы с его накладной, которую, он Денежный что-то- перевод идет на него. Да. Понятно, Вот понятно. такой Я вот, понял. Тоже работает. А, С крупными. хорошо, а если получается такая ситуация, человек вернул, не заплатил, зарплата не пришла, предприниматель остается с этим телеком, пока не продаст его? Есть ли какая-то возможность все-таки договориться и вернуть вам, оплачивая логистику? Ну, смотря какой товар. Можно, в принципе, договориться, но это если только не одноразовые вот, покупки, знаешь, там взял. Да, да. Как бы, если человек работает, там без проблем. Да не подошло что-то, еще что-то такого плана. Дорогой товар без проблем. Это супер лояльный продавец. Мне кажется, что это самый главный критерий при выборе поставщика. Ну, это если- лояльность. Если дорогой, то дешевый товар, Да, я понимаю, если в этом смысл он, вообще. предприниматель берет на себя эти все. Да, конечно. А можно посмотреть ассортимент телеков на дропшиппинг? Телевизоры, вот, сейчас, в принципе, все позиции закончились, остались только 24. А вы будете заниматься да, этим вот или так? 23 числа приходит контейнер, как бы, там с Супер. телевизорами. Отлично. То есть можно будет посмотреть на Да, прайс? да. Ассортимент товара сейчас. Отлично. Телеки, это очень классная ниша. 34, Так. 42, 46, 55. Это диагональ. Да. Там вот в основном на телевизорах последний Android это 7.0 идет. Там раньше шел 4.4, сейчас идет у нас 7.0. 1 гигабайт встроенной памяти, 1 гигабайт. Самый 1062. дешевый Самый дешевый где-то $32 $135. 135, а самый дорогой? Зависит от телевизора. Плюс-минус, там $5 цена отличается. Но так, в принципе, просто по рынку у нас самые дешевые цены. За какую стоимость продают такие телеки? Смотря кто. Смотри, есть $50 накидывают, есть $100 Да. накидывают. Именно вот такая вот маржинальность. $50 на одной продаже – это очень хорошо. Поэтому мы обязательно оставим этот прайс. Мы только заинтересованы продавать больше. Обалденный вообще. Ну, это Очень классный дрон. Кстати, самая популярная модель это Phantom. Она стоит $26.50. $26, $26.50. Хорошо. Даже на розетке. Он везде очень там компактный. 1200, да. Что он умеет? Он раскладывается. Тут есть Wi-Fi камера. Камера. Да, можно подключиться. Он полностью раскладывается, слаживается. Метров 100, где-то 200 может отлетать. Да. Продают где-то плюс-минус 1000, 1100, где-то гривен так. $26. 1100 продажи. Ну, мы в основном пытаемся даже с телевизорами, все телевизоры, вот, которые идут уже от нас, перепроверяем, везде ставим печать, что это именно наши телевизоры. Вот такой вот. Очень классная упаковка, выглядит презентабельно. Будем рекомендовать на подарки детям. Часы. Smart Baby Watch. Но все позаканчивались. Есть модель Q7, Q100, Q50, да? Хорошо, давайте пройдемся по модельному ряду. Вот самая популярная модель. Самая это модель. A1. А1. Карты без. $5,5. $5,5. Сим-карты. А сколько держит? С Bluetooth. Это тоже Держит, дня 2. A1. Так. Нет, это X6. это X6. Да. Почему это вот V8. Такой, это старая модель, $9. Но она не особо так продается. Продается в основном DZ09, 5,6. A1 и V8. V8 почем? 7. $7. Какой из них самый? Интересует тема такая. Вот много покупателей берут пауэрбанки, натыкаются на громкие заголовки 20 тысяч микроампер, 50 тысяч микроампер. Вот, а потом получается, что могут зарядить один раз или два раза. Ну, это так Да. и есть. Человек хочет чем дешевле, тем качественнее. Допустим, вот этот можно зарядить раза 3, но он и стоит в районе $9. Да. Этот стоит $4. Его можно, максимум 2 раза зарядить. Ну, это Здесь реальный, реплика. получается, 6000 мА. 6 тысяч, а написано 20. Вот Написано 20. как вообще различить хороший пауэрбанк, кроме как по цене? В основном покупатели пытаются найти дешевле. И вот им без разницы, сколько там миллиампер. Ну, хотя бы вот есть даже здесь вот 3 штуки песок, а Да. остальное вот то. Плюс-минус, чтобы ты понимал, мы уже вот именно бренды не завозим, вот он есть Мипро, это считается не бренд. Да. В интернете вы можете посмотреть разные цены, и там вы можете купить дорого, и там будет действительно песок внутри. Но на 7 действительно играет правило. Если дорогой пауэрбанк, то он будет более качественный. Вот это основное, самое легкое, простое правило, оно здесь работает. Подороже пауэрбанк в закупке, он будет более качественный.
Вот сколько у нас здесь? Ну, написано 50, но в реале 50. 10 тысяч. И вот, например, нам сами покупатели просят, чтобы было написано 50. Допустим, привезли с 30, он уже не так продавался, хотя емкость такая. Я, например, человек просит, Да. именно покупатели, оптовики, говорит, привезите нам 50 тысяч. Мы привозим именно под людей. Мы рекомендуем продавать вам пауэрбанки минимум по 10 тысяч микроамперов. Следите за этим, потому что все, что если- ниже, это очень плохо. Если через интернет люди работают, то они вот работают именно с такими пауэрбанками, чтобы люди негативные отзывы не оставляли. Сколько реально? Реальных 10 тысяч. Адекватная цена на нормальный пауэрбанк. 10 тысяч для человека на целый день достаточно. И у него не будет возражений и плохих отзывов. 10 тысяч, минимум $9 на один пауэрбанк. По поводу IP-камер. Это домашние камеры и видеоняни. Да, да. Кстати, экшн камер тоже хорошая Да. позиция. Вот А7, Классная тема. она дешевая. Именно вот лейдинги, Facebook, под Новый год, на лето они вообще уходят, как, не знаю, как семечки. Получается, стоит там $7,5. Это вот самая популярная модель, самая дешевая. Проекторы меня интересуют. Смотри, тут есть разные подвиды. Есть такой вот проектор, если продается по 2, значит он без андроида. В данный момент у нас с андроидом, там, по-моему, тоже 7 андроид или 8. Тут Wi-Fi, все. Он стоит у нас $95. А в интернете он в районе 4000. Понятно, значит, это не та модель, это более качественная. Да. К примеру, Вот этот меня интересует. было и есть у нас. Сколько он в закупке? Такой $30. $30. Да. Супер вообще. 30 или 29. Обратить внимание на товары для девочек. Вот это у нас, значит, устройство для накручивания, да, Да. бигуди. Он назывался Бабулис. Бабулис. Да. Какая закупка у нас? $12. Отлично. Расческа. Расческа с какими-то функциями. Какие тут функции дополнительно есть? Ну, в основном нет. Она нагревает? Да, она нагревает и расчесывает. Нагревает и расправляет расчесывает. волосы. Отлично. Какая закупка у нас? 3,6. $3,6. Это, я так понимаю, портативный, Это фен, да. портативный фен, его особенности. Просто носить с собой. Просто он складывается и в дорогу вот удобно. Отличный Есть разные товар. цвета. Почем? $4. $4. Триммеры. Такая тема. На дропшиппинг-платформах продают триммеры такого формата, которые вообще ничего не могут. Абсолютно. Это хорошее, это именно GMA, это фирменный. Есть, к примеру, похожие позиции, без названия, там как-то по-другому написано. Это именно GMA, а это идет фирма. Весь любой товар, даже бритва, она будет брить нормально. Супер. Слушай, мне нравится этот товар максимально компактный и удобный, и есть разные насадки. Какая закупка? 3 в одном. Около $3. Вот, Отличный вот товар. такой вот стоит где-то $2. $2. Ну, в зависимости, это 3 в одном, это вот это просто триммер. Сколько стоят вот такие подарочные наборы? У нас совсем не за горами 14 февраля, день защитника Отечества, Новый год, Рождество. Отличный подарочный набор. Вот есть от $7, заканчивая где-то $12. Разные вот модели. Это вот все разные модели. Вот раз, два, три, четыре, пять, это все разные модели. От чего зависит цена в этой нише? Он, например, 10 в одном, 5 в одном, 7 в одном. Разные насадки. Да. Как бы везде плюс-минус цена наценки у нас, допустим, одинакова. Вот уже у нас цена закупки, вот, и мы от нее валируемся. Там есть какие-то дополнительные функции, она дороже, к примеру, нет? Слушай, меня визуально привлек этот товар. Очень много насадок. Просто есть устройство с вращающимся элементом, да, и разные насадки расчески. Почем закупка? $18. GMA, $18. Так, органайзеры для косметики. Тоже популярная ниша и маржинальная. Давай пройдемся по ценам. Они отличаются между собой просто количеством ячеек, да? Да. Сейчас у нас нету в данный момент, потому что она ближе к 8 марта у нас появляется. 4, там 3, 6, по-моему, количество ячеек. И плюс-минус $6. Вот такие небольшие органайзеры, они продаются за 500, от 500 до 800 гривен. Плюс еще вот такая вот позиция тоже 8 марта очень ходовая. Это нету батареек. Вот так Да. кнопка нажимается, она с подсветкой. Есть 16, Разные насыщенные да, 20. режимы. Сколько? 4,5. $4, 4,5. Хочу сейчас отдельно сказать по поводу того, как вы можете использовать эти новинки, которые вы сейчас видите в своем бизнесе. Вы можете обратиться к нам
и мы найдем товар, который вас интересует. Мы его проверим и закупим то количество, которое вам надо. Мы будем хранить этот товар у нас на складе. Когда вы получите заявку, мы можем этот товар упаковать и отправить.